Всем привет, Вася, с вами Жека. Поздравляю вас с первым днем зимы. Господа, ровно через 30 дней наступит Новый год. Вася. И я предлагаю покупать подарки уже сегодня, именно 1 декабря. Потому что если сделать это, как я в прошлом году 31 декабря, то есть вариант, что ребенок весь Новый год будет играться не куклой Барби Вася, а мандаринкой. Вот. Значит, дам вам несколько отдельных советов по поводу того, какие должны быть Вася подарки. Значит, во-первых... Подарок должен быть полезным. Только это не значит, Вася, что всем надо дарить лимоны, Вася, типа они полезные. Это я проверял, Вася, не канал. Вот. Значит, обязательно, обязательно все подарки нужно упаковывать в разную, Вася, бумагу. Потому что если сделать, как я в прошлом году, у меня чуть не лоханулся, Вася. Дочка открыла тещин подарок, чуть крысиным ядом не траванулась, Вася. Был шок натуре. <с> да. А вообще, в принципе, можно их и не упаковывать. Я вам серьезно говорю. Этот, вот америкосы, допустим, да? Америкосы прячут подарки в носки. Я вам так скажу, если я подарок в свой носок засуну, то вряд ли к нему кто-то подойдет. Не, ну если, конечно, да, духи какие-нибудь положить, ну, так сказать, чтобы сбалансировать ароматы. <с> вот. Дальше. Не вздумайте в Новый год дарить деньги. Ну, во-первых, это очень некрасиво. Во-вторых, Вася это очень дорого. Вот. Да. Есть прикольная тема, кстати, еще такая: сертификаты, знаете, вот это. Ну, там разный сертификат, допустим, на поход в спа-салон, да, или сертификат на поход в аквапарк. Жалко, нету сертификата на поход в поход. Так бы жене подарилось, Хай две недели, гуляет, где не Вот. Дальше, что еще есть? А, вот еще что. Говорят, что мужчины говорят, что лучший подарок это книга. Ну, смотрите, если у вас Вася хватило мозгов подарить жене на Новый год книгу, то купите себе сразу обезболивающую, потому что она вас этой книгой так отпить, вы весь Новый год будете помнить. Вот. Дальше, значит, главное жене выбирать подарок самому вас. не спрашивать, там, что она хочет вас. Серьезно вам говорю, потому что каждый раз бабы хотят одного и того же. Шубу и машину. Такое ощущение, что они реального верен верят с Дедом Мороз. Вот я, к примеру, своей говорю, вот что ты хочешь, да, что тебе подарить? Она говорит, кольцо. Я говорю, спрашиваю в следующем году. Она говорит, кольцо хочу. Еще кольцо хочу. Я ей говорю, реально, такое ощущение, что у нее каждый год реально по пальцу, Вася, новому вырастает. Серьезно. И, серьезно, где столько бабусов взять? Я-то в этом году, конечно, подготовился. Я отложил. Но появились непредвиденные расходы, Вася. Сигарет надо было купить. Вот. Не, реально. Серьезно. Я вот у своей спрашиваю. Она мне говорит, подари мне что-нибудь такое, Вася, чего ни у кого нету, Вася какой-нибудь редкое что -то. Я говорю, Вася, ты сдурела, Вася, где я тебе сейчас доллары возьму? Вот. Ну, короче, решил подарить ей ночь любви. Ну, конечно, может быть, ночь любви не получится, но минутку неудобства я ей, Вася, доставлю. Короче, Вася, подытожим. Значит, чтобы реально сделать хороший подарок, надо реально, Вася, заморочиться. Ну, или сертификат на поход в поход и килограмм лимона. Да, с вами был Жека. Живите четко, дарите подарки красивогося и не костяще. Слышь, пацан, помоги жене телефон выбрать. Что значит какой? Это у тебя какой? Вот она такое хочет, иди сюда.